Всем витанечка! Сегодня у нас с вами уже 21 сечня 2025 року. Сегодня мега-крутесная подия. Парад планет. В этот день шесть планет Солнечной системы Венера, Марс, Юпитер, Сатурн, Уран и Нептун выстроятся в ряд по одну сторону от Солнца. А по поводу этого события в моем следующем видео А теперь давайте спросим у отсознания карту, подсказку, ресурс, который сегодня нам поможет очень много всего в течение дня сделать. Это открытость и Подивіться уважніше на малюнок. Про що тут для вас, що ви тут для себе бачите? Які ресурси, який емоційний стан зробить так, що у вас все сьогодні здійсниться? І те, що може нас уводити мінус – це роздраження і агресія це може виворівати нашу енергію і не давати нам діяти так, що ми там собі запланували. Відсліджуйте ці стани, і якщо відчуєте їх у себе в нутрі, давайте запитаємо в підсвідомості, що нам допоможе вийти в ресурсний стан, повернутися в плюс. Ну, по-перше. Це будемо пропрацьовувати апельсин помаранчевого чакру. Як це робиться, напишіть мені в плюсик в коментарях. Вот так от поставте плюс. я вам вышлю. Подробности, как все просто и дуже швидко. И выбираем число от 1 до 4. И пусть это будет ваша стратегия, которая сегодня вам поможет сделать так, чтобы все то, что вы там себе запланировали, максимально эффективно произошло. Итак, выбираем число. Те, кто выбрал число 1, ваша стратегия на сегодня вот такая. Посмотрите внимательно, о чем это для вас? Те, кто выбрал число 2, ваша стратегия на сегодня вот такая. Те, кто выбрал число 3, ваша стратегия на сегодня вот такая. О чем это? И те, кто выбрал число 4 ваша стратегия сегодня вот такая. И пусть Вселенная подскажет, на что нам сегодня обратить внимание, что важно сегодня сделать. Это карта «Четыре мечей» в перевернутом положении. Говорит о необходимости выйти из состояния застоя и начать действовать. Более подробное описание Читайте в описании к этому видео.